Я долгое время был С 2004 года, с того Майдана Я был с Батькивщины Там я познакомился с ребятами И киевскими, и львовскими Один из которых сейчас заместитель Яроша И член Провиду И вот когда я посмотрел, какая позиция была в Донецке Это вся сразу, изначально Покупалась партия регионов Покупалась вот такими коксохимическими Авдеевскими, Янакиевскими Какая разница, какими предприятиями заводами На корню рубилась Зачем воевать, они их сразу возглавляли и фактически оппозиции, оппозиционных партий в Донецкой области не было. И вот когда уже разочарование было на пике, и произошел Майдан очередной, на котором я был в Киеве, на Желтом да, Паласе, там с ребятами мы стояли. Вот там я поверил в ту структуру, которая зарождалась у меня под ногами. Положили простынь и написали баллончиком правый сектор. Я руководитель партии, поэтому 16 городов районов. И когда есть возможность, сегодня очередной день, я и на прошлой неделе был, я приезжаю в Авдеевку, привозим гуманитарку, привозим волонтерку, поддерживаем жителей. И я еще как депутат работаю, веду прием обращения, лекарства, вещи, продукты. И пока официально вернуться я не могу будучи депутатом и жителем Авдеевки, получить право с оружием в руках защищать мой родной город. Город, в котором родились мои три дочки. Город, в котором прошла вся моя детство, юность. Разговоры, которые велись о демилитаризации Авдеевки, Широкина. Я был категорически противник и меня поддерживал и весь наш провид, и заявление, в том числе Проведника Яруша демилитаризировать, демилитаризация ни в коем случае проводить нельзя. И договариваться с террористами нельзя. В очередной раз разговоры и частичный вывод, который был начат, по крайней мере, в Широкино, отводили войска. Показателем является то, что вчера и сегодня возобновились обстрелы и Авдеевки, и Широкино. И враг, который пришел на нашу землю, договариваться, уступая новые территории, Категорически мы не согласны. Больше того, ни одна война не была выиграна обороной, тем более отступлением. Наша позиция Минские переговоры, фейк, предательство. Представители на Минске, которые представляют Украину, враги Украины и Кучма и Медведчук э -э Готовиться и идти вперед. Люди готовы, народ готов. Созрела ситуация, армия сильная, на той территории люди ждут. Ждут по настроению, вот мы проехали Авдеевки, Красногоровки, везде, где я бываю. Люди говорят, мы поняли, мы хотим так, как было, мы хотим назад, мы хотим в Украину. В сытую, спокойную, мирную Украину. Уже русского мира нам хватит. Ну, что такое на сегодняшний день российская армия? Э, ту ситуацию, которую смогли наши европейские американские партнеры создать Путину, и в том числе героическая борьба украинского народа, 9,5 тысяч регулярных войск, которые на сегодняшний день оцениваются экспертами военными. Ну, 20-30 тысяч разочарованных, не получающих по три месяца зарплату э, ополченцев, которые хотят тупо домой. Они просто хотят вернуться домой и опять хотят ту жизнь спокойную, в которой они жили. Они понимают, что проект был э, ложь, что проект Новороссия и ДНР и ННР слиты по периметру около 500, там 560, 480 километров. Это если по одному человеку стать за руки российским террористам, то им надо 560 тысяч человек, 500 тысяч человек. Ну их же 40. Президент, прими решение. Пока еще сезон, пока еще мы можем. Четко, город за городом. Демилитаризация, даешь горловку демилитаризацию. Нет, мы такие создадим условия. Нам что, тяжело забрать отдельно стоящую горловку? Или тяжело забрать другие города, которые они захватили. Мы же готовы. Они удерживаются небольшим ресурсом. Больше того, у нас есть информация, что оттягиваются. И со Снежного, и с Харциска, и с Ясиноватой, которая вот здесь, в нескольких километрах. У них даже наблюдательные пункты сняты. Тяжелую технику увели. Нам только принят решение. Армия готова, народ созрел.